Так, всем привет! И сегодня у нас обзор маркера On The Run OTR-171 Gold Sweet. Что можно сказать об этом маркере? Германский маркер. Вот здесь вот есть гравировка такая же. Знак этой компании — это такой человечек с маркером в руке. On The Run переводится как на бегу. Здесь вот тоже есть гравюра, может быть. Ну, вот сейчас чуть-чуть видно. Так вот, сейчас можно чуть-чуть разглядеть. Вот сейчас видно. Как я понял, чернила спиртовые. Я пропитал его позавчера. Такая крышечка позволяет не протекать чернилам. Чернила легко оттираемые. Если вам сказали, что они трудно оттираемые, то это вранье или же бред сивой кобылы. Помповая система. Сейчас продемонстрирую даже. Т-образное перо. 20 мм. То, что идет нестандартное перо. Помповая система. Цвет черный. То, что если вы вот так вот возьмете, там здесь просто накрутите какую-нибудь крышечку, положите в карман, это куда-нибудь отдельно, и у вас получится такой компактный маркер. Открыли, вытащили из кармана, сняли крышку, накрутили. Что-то туговато нашла. Вот так лучше. Накрутили, открыли крышку и вперед. Из-за того, что крышка туго вставляется, он у вас не протечет. Ну, сейчас мы его протестим на газетке. Тут газетку специально подготовил. И линию. Самая широкая. Нет, лучше на фанерке протестим. Вот. Самая широкая. Да, я знаю то, что у меня перо новое плохо пишет. Потом потоньше, средненькая и самая тонкая вот так. То, что видите, какая она тоненькая. Можно делать вот такой так. Напишем On The Run. Я написал он. Ну ладно. Потом с таким вот 3D эффектом получился вот здесь. И вот здесь такой неплохой эффект. Внутри шарики это спиртовые чернила. Сейчас покажу, почему они легко оттираемы. Кстати, сразу говорю, это гладкая поверхность. Вот. Так, где мой супер смывалка маркер? Где он? Вот он. Вот он. Рядом на полу валялся. Вот они. On The Run. Как помните, я написал он. И ниже. Вот это. Видите? Ведь это обычная смывка для лака. Они уже потускнели. Делайте выводы. Видите, то, что оно разносится. Ну, делайте выводы, какие стойкие чернила. Вот, даже на губку всосала. Губка всосала их. Ну, в общем, вот такой вот маркер On The Run OTR-171 Gold Sweet. Достаточно качественный маркер. Можно залить в него чернила On The Run, которые в таком
250 миллилитров. Вот такой вот где-то высоты, железненькая такая баночка. И будет отлично писать. Также можно залить молотовские чернила. Вот такие. Ну или молотов коктейль. Или Нера. Ну, в общем, жидкие чернила и будут подтеки. Не, реально, если вы будете вот так хорошо давить, когда пишете, то есть вот так, то, кстати, будут подтеки. А еще, вот как вы можете увидеть, у меня крышечка такая грязная, потому что когда я пропитывал первый раз перо, вот так, на бордюре, вот так вот просто пропитывал, у меня, короче, вот здесь вот все потекло. Слава богу, крышечка из-за того, что вот здесь вот тонкая, здесь идет расширение, крышка не пропустила. А то так, видите, у меня бы все это осталось в рюкзаке. Но если вы хотите поменять цвет, это делается очень просто. Вытаскивается перо, вы его моете, потом кидаете на батарею часа на 3-4. Потом, лично как я делаю, расскажу. Мою перышко, потом скручиваю голову, вытаскиваю помпочку, чернила с ней чем-нибудь слизываю, тем же самым пером новым, потом просто его стираю, какой-нибудь гаражик, ну, на тег. Думаю, хватит на такой вот маленький миниатюрненький. Вот такой. Ну, хватит, в принципе, если писать вот такой толщине. Сейчас продемонстрирую, напишу свое имя. Но вот лично мне хватало. Вот такой тег. Такой вот тег хватает. Потом снимаем помпу, вытерли перышко, ну или тряпочку, потом выкинули. Снимаем помпу, кидаем ее на бумажку, сушиться. Потом промываем корпус, вытаскиваем шарики. Их там 2. Потом, когда у вас помпа высохла, до этого мы моем корпус и заливаем туда новые чернила. Потом надеваем помпочку, накручиваем корпус. Его тоже надо промыть. Вот. То, что вот здесь, вот, если вы не знали, есть губка. Вот здесь. Но я трогать не буду, но всегда знаю чернила. Вот, например, решили вы залить красный цвет. Потом, разумеется, вы вставляете перо. И вот, ну, залили вы красный цвет. Вот такой вот. Такой вот красный цвет. Вот так вот лучше будет видно. Там, кстати, тоже шарик. Вот, залили вы красный цвет. И что у вас происходит? Сначала цвет такой темнее, чем вот такой вот красивенький. Кстати, сейчас он не такой яркий. А будет он еще темнее. Ну, вот примерно как на камере. Только на камере он такой розоватенький, а в жизни он такой красненький. Вот. Потом перо у вас пишет поначалу таким смешанным цветом, а потом уже начинает нормально писать. И вот так вы поменяете цвет. Либо банально зайдите в магазин и купите пустышку. Она стоит там недорого, в районе 100 рублей. Вот. Ну, в принципе, качественный маркер своих денег стоит. Ну ладно, всем спасибо, всем пока.